Виталик, а что я не могу эту твою тенниску с котом Леопольдом найти? Что я тебе на день рождения подарила? Мама, я ее порвал 15 лет назад. Что значит порвал? Виталик, ты что думаешь, я тебе каждый год буду новую тенниску покупать? Ты глубоко ошибаешься. Мама, она мне все равно не нравилась. Одежда не должна нравиться, одежда должна защищать. Папа. Стоп, О, стоп, не, не стоп. Стоп, здрасте. Виталик, что? Тебе вся спина ясна. Где? А? Ой, да не переживай, под одеждой все равно не видно. <реш> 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 «Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебя я Альбина, Милана, Алиса!» «Слушай, Виталик, ты подсел к нормальной ухоженной девушке, а выглядишь как бомж!» «У этого бомжа, между прочим, есть квартира, ясно?» «Виталик, да одна моя туфля стоит, как вся твоя квартира! Дольше габана, между прочим!» Кроссовки. Житомирская фабрика. Антиквариат. Металик, найди себе девушку, как и ты. Мы ли сходим в магазин, приоденься, а потом поговорим. Ладно. Меня зовут Виталик, а тебе я? Я тоже хочу так стильно одеваться, как ты. А сколько тебе платят за то, что ты тут стоишь? Не хочешь сказать? Ладно, понимаю, корпоративная этика. Если вас что-то заинтересовало, я могу вам показать поближе. М -м. Ого! <звы> Меня сейчас очень сильно заинтересовала вот эта тюлочка. Можете мне показать поближе? Эх, извините, но тут уж вы как-то сами. Я могу вам помочь с одеждой. А и у вас можно мерить, я да сразу покупать? Нет, конечно же вы можете померить. А вон примерочная. А. Угу. Красиво, Цель цвет вам дуже идет а что, нечем заняться? Закройте штору. Чего ты мне нечем заняться? Я тоже, между прочим, иду мирять. Кстати, я тут рядом, поэтому, если что, надо застегнуть и расстегнуть, зовите. Меня зовут Виталик. Виталик, закройте штору. Слышь, по-моему, эта футболка мне не это не футбол. Это женское платье. Мужская одежда находится в той стороне. А я знаю. Просто я пошутил. Вот ты же то грустный. Тебе что, тоже телочки не дают, да? Ладно. Я извиняюсь, я тут отходил. Вы меня не звали? Нет, штору закрой. Ну что? А зараз, как вы думаете, телочки обратят на меня внимание? Ну, обращать внимание будут сто процентов. Можете быть уверены. Наташ, иди посмотри. Как Супер, тебе? Да? Да, Саш, Подойди, пожалуйста. Что ты скажешь? Ну ничего, экстравагантно. Понятно, урожденный вкус. Слушайте, может, мы вам поможем все-таки с одеждой? А телочки за мной будут быть? Конечно будут, и телочки, и мальчики. Нет, у мне не треба. это только телочки. Вы тогда погуляйте, мы подберем одежду. И, кстати, в обувном все скидки, зайдите, можете что-то посмотреть. Хорошо, я тебе перейден. конечно, конечно. А ну наржай. Извиняюсь, мы не тут сказали погулять, так что если что, я... Последний вопрос. В тебе секс в примерочный был? У меня нет. Но если ты сейчас же отсюда не уйдешь, я позову охранника, и секс будет у тебя. Понял? <свист> ну, если охранник женщина, то я не против, конечно. Ну. Ирина, на две. Блютус, Wi-Fi, куча всяких там программленных. Две музыка заработает. Пять, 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 пять. Ну, крутой снова. Ну, крутистно. Оп. Коротше, це бомба. а не телефон. Бомба. Давай, бери, бери зараз. Слухай, бомбістка. Я б його купила, коли б він був не ворований. А так манала я ті мікросхеми. Головне віброзванок. У черефно. Здравствуйте, хочу предложить отличную мужскую обувь. Что это? Это очень хорошая ортопедическая модель. Что? Если похож на ортопедика, ты думаешь, что ты говоришь? Отличная модель из кожи крокодила. Что? Срубили туфли из некрасивой девочки? Это из убитого крокодила. Ну, может быть, вы покажете, что он нравится? Конечно. что? Идем, покажи. Идем, идем, дивись. Ой, все. Класс, да? Боюсь, вашего размера нет. Ну... Знаете что, вы пойдите лучше погуляйте, а я вам подберу отличную обувь на свой вкус. Ладно, договорились. Только желтые кеды не надо, потому что мама не любит желтый цвет. Ясно? Давай. А ну зацени мою кофтинку. Повна фигня. Как полная фигня? Ты что? Ты ж коралловый цвет. Он сейчас в тренде. Ты ж... Ш... Просто я не люблю секонд-хенд. Ты что? Секонд я ж на рынку купила. Что не кухня. Ну, <свист> Просто ты в ней такой секунд хенд. <звы> Добрый день. Вас что-то интересует конкретно? Не, я просто дивлюсь. Ну, если вам понравилось, я могу вам дать подержать руку. Дайте, ты, цель. Все держите. Ого! А как ты думаешь, я его докину до того магазина? <свёзд> да <свёзд> шутка, Думаю, шутка. Стоит. Конечно, не докину. Чи ты что я поставлю новый рекорд. Вот куда ты самый дальше телефон кидал? Ну, мы вообще здесь этим не занимаемся. А, а сколько он стоит? Он стоит 4 тысячи всего лишь. Ого. Но можно разбить на 10 платежей по 400 гривен. А можно разбить на 3 платежа по 50 гривен? Нет, думаю, нельзя. А можно просто разбить? Нет, нет, не нужно. Скучно тут у вас. Пока. А продавцов мобильных телефонов на рабочем месте часто бьете? По, -по, по Чому ви спрашиваете? Просто подумав, що у вас опасна професія. Твоя Діана дорожки. От Карл Лагерхвельд, Оце крутизна. Та да, щоб я здохла, якщо я твого Лагерфельда одік, то на це від бога. Чхать я хотіла на твою дорожкіну. Чхать на дорожкіну? Да. Замечательный выбор. Отличный вкус. Но это женская модель. Но если вы купите эту шубу своей женщине, она позволит вам сделать с собой все, что захотите. Да ладно. А сколько такая шуба стоит? 18 тысяч. 18 тысяч? Дав бы мне кто из 18 тысяч, я бы тоже ему позволил с собой сделать все, что он захочет. <связывая> э, извините, но мужской отдел там. А, а мы не там, мы не треба. Мне надо тут <связывая> усмотреть. А, вам на подарок? Да, да, на подарок. Только я не знаю, чи подойдет но чи нет. А вы могли бы это на себя одеть, чтобы я подвелся, а потом... А, ну, если вы будете брать... Ну, тогда, может, и одену. Да. Да, и... да, да. Хорошо, хорошо. <связываю> Ну как? <связываю> да, и... понравилось. Ну что, брать будете? Да. Я, Это взял. Я имею в виду, белье брать будете. А, нет. В мене гривни не могу. Ну, ничего страшного, вот тут рядышком обменный пункт. Биду. Пока курзи рибни не поднялся. Слышал? Вчера панду поездом сбили. Кошмар, она же реально была в тренде сезона. Ну вот, я теперь с ужасом жду новой коллекции. Ну что? Теперь все телочки мы. Одевайтесь только в эти вещи. И все, вы красавец. Клянусь, результат превзойдет все ваши ожидания. Ну, дивиться, потому что ожидания у меня ого. Привет. Виталик? Ничего себе, фрикит. Алена. Алена, можно пойдем до меня додому? Снимем с себя всю эту одежду и займемся габаном. Подольше. А я согласна. Пойдем. Это что, шутка? Да нет, идем. Значит, Бог все-таки есть. Заходь. Осторожно на крісну. На... Не бойся, вона ж і грушечна. Віталік, я не поняла, що це таке? Ти що, з бомжа одежду сняв? А це що таке? Це люди. Ти що, до моєї проститутку прийняв з вулиці? Я не проститутка. Мама! Ну, ман, не мамкай! Значить, во перше сніми оце лахмоття і одень нормальні шорти. во вторих ти наказан. Марш в угол! чим мені ремня достати, а? <звіснав> <звіснав> да. Значить бога нема. <звіснав> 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 ну, я вже просто знаю. Самі лучші предварительні ласки для жінки це шопінг. Вони після нього таке витворяють.